те прикрывают воду. Полетела кранбукса. Берем фигурную отвертку и откручиваем винт. Снимаем маховик и заглушку и ключом откручиваем кранбуксу. Берем кранбукс, идем в магазин покупать вместе с маховиком. В общем, не получилось купить кранбуксу. В магазине таких нет. Такого размера пришлось купить в комплекте кранбуксы с маховиками. Значит, берем кранбуксу и закручиваем в кран. Все, заменили кранбуксу с маховиком. Как видим, водичка льется, ничего не гудит. Вода перекрывается, ничего не капает.